Всем привет, ребят, с вами Артем, и сегодня мы будем играть в Мотор Депот. И подписывайтесь на канал, ставьте лайки, когда вы выпустится 2 лайка, тогда я сниму поход, первую часть. А это нужно сегодня, наша цель купить запчасти и, не знаю, и проездиться немного. Нам где-то осталось 5 километров или поменьше. Нам, короче, сейчас нужно ехать прямо или не прямо. Еще нужно потом, я не знаю, в принципе, да, ехать сейчас. Точно, надо было здесь. Мы где-то нужно развернуться. Ой, чуть не врезался. Надо развернуться. Ехать прямо. Кстати, я не знаю. Будет первая часть походов, только на другой машине. Какой-нибудь внедорожник возьмем. Я не знаю. Может быть, и не внедорожник, может быть, легковая. Надо сейчас ехать тогда. Я сюда сейчас поеду. Хочу путь. Я что ли опять не туда еду? Да, не туда. Туда. Нам нужно просто развернуть. Там деревья, надо посмотреть, мы через них проедем или нет. Может быть, проедем. Может быть, и нет. Нет. Вот сегодня на какой машине надо посмотреть, разбился или нет. Разбился. Значит, поедем вот так. Нам все равно ее монтировать. То есть чинить машину. Вот на такой сегодня машине. Не получается проехать. Нам надо еще ехать. Мы уже скоро приедем. Не знаю, можно назад нам? Значит, поедем по такой дороге, по обычной. Здесь не получится. Надо, наверное, на трассу. Здесь уже не получается. И потом нам нужно на трассу. Нам нужно на трассу ехать. И потом доехать еще, да. Нам нужно развернуться. Да, мы по этому дорогу. Надо развернуться только. Я забуксовал. Выехали. Теперь нужно ехать. Нам осталось немного ехать. Да, давайте так поймем. Все, да, хорошо вообще. Нам главное не заезжать, нам главное еще не разбить машину. Сюда поворачиваем. Надо нам сейчас купить и потом
мы машину сейчас запчасти купим, потом ее починим, потом еще купим, да. И, наверное, уже, я не знаю, мы уже скоро приедем. Ну, я не знаю. Ну, это мое первое видео на моем канале. Самое первое. Наберется 2 лайка, выпущу поход. Ну вот мы приехали. Ну, сейчас нам нужно, не знаю, ну да, вперед ехать. Это нужно, да, вот так проехать. Проехать. Ну, да, ну. Вот, мы сейчас уже подъедем. Сейчас уже подъедем. Вот, мы уже подъезжаем. Вот, вот. Видите желтое? Туда нужно вставать. Оп. Да. Покупаем. Ну вот, мы купили. Наша, вот, у меня все. 3 бака. Ну вот, мы оно потратили. Да, даже работает. Да. Вот, мы купили 3. 2 у нас пока. Ну, сейчас мы потратим. В принципе, нам нужно потратить. Оп, и купить снова 3. Ну вот, покупаем. Да. 4000 стоит. Да, 3. Все. Поехали. Все, уже подъехали, мы уже купили. Нам нужно, наверное, не знаю уже. Ну, здесь надо, я не знаю, чего уже. Мы сейчас, короче, поедем дальше, наверное, прокатимся. Ну, дальше проедемся-то. Ну, все равно еще, не знаю, покатаемся. Но она так гонит. Надо ехать тогда туда. Блин, нифига себе она разгоняется. Надо притормозить. Да еще улетим с трассы. Здесь надо осторожно. Здесь надо осторожно, потому что здесь можно вылететь, а там вода. Там обычная вода, и там она уже, может быть, не проедет. Ну, сейчас мы не знаю, что мы поделаем. Ну, поедем еще так куда-нибудь. Всем удачи, всем пока.